Сегодня в глубины океана ученые опускаются реже, чем поднимаются в космос. И именно поэтому о морских глубинах известно совсем немного. В сегодняшнем выпуске речь пойдет о поразительных фактах об океане. В настоящее время ученым удалось исследовать лишь 10% от площади мирового океана. Остальная часть океана рассматривается как глубоководная, 1800 метров и ниже. И пока эта часть не изучена. Вода океанов содержит около 30 миллиардов тонн серебра, а это в 45 тысяч раз больше, чем его добыли с 1492 года люди во всем мире. Благодаря современным устройствам на дистанционном управлении ученым удалось обнаружить, что на дне океана есть весьма разнообразная жизнь. Причем обитатели морских глубин настолько необычны, что их вполне можно считать инопланетянами. Сегодня ученым известно около 226 тысяч видов морских животных. Исследователи предполагают, что в мировом океане может обитать до 25 миллионов различных морских видов. А это значит, что сегодня обнаружено менее 1% от всех видов морских животных. На дне океана есть живые организмы, которые живут вокруг вулканических жерл, где температура достигает 150 градусов Цельсия. При нормальных атмосферных условиях вода бы кипела. На сегодня все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и делитесь видео с друзьями. До скорых встреч!